На какой этаж поедем? Ну, нажимай на какой, давай попробуем, на все этажи поедем. Вот, у нас такой исследовательский контент, мы просто будем смотреть, куда мы приехали, я думаю, что это... Ой, смотри, тут уже со второго этажа. Вау. Вау. Чудеса пошли. Да, пошли чудеса. Ой, а я думал, я туда буду выходить. Нет. На улицу. Да? А куда мы приехали? Я не знаю, куда мы приехали. Но у нас здесь... Вот. Вот, смотри, тут какая-то галерея. Мы же хотели уединенное место. Да, где будет минимум шума, и нас никто не побеспокоит в наших рассуждениях. Это ты его Шаманы визуализировал. подключились.